Угріччя сьогодні два роки ставали наш 21 батальйон Сармат. Сармат. Ну і ще, ще скажіть да? да. поблагодарити, що ми тут були всі, і що ми всі живі вернулися, ні один чоловік не погиб. Так. так. У мене все. Да. Спасибо вам, то ви теж допомогли, щоб ми не Дякую. А ще що ми вже вісім погибло. <ристот>

песок под Вот О, так О, О, вот. Девяносто пятый привет. Восемьдесят первое. Отлично. 81 первый. Только остаться сыночек живой. Узнает враг, что на. Вспоминаешь батальон? Конечно, вспоминаю. Все нормально? Да, с радостью вспоминаю. Трудно жили большой семьей. Все было отлично. Сейчас все такие родные, ага? Да. Я говорю, как большая семья. Мы жили хорошо. Конечно. Конечно. Хорошо. вот. Лучше, чтобы этого всего не было. А с другой колокольней мы увидели хуеску. -ху. А, кто такие вот. Всем привет. И вот самое главное, чтобы. Наша, а блин, мы там показали, и ребята с других частей показали самое главное. В серых обломках бы погребен, но снова в атаку ребята идут. За Украину шин свою ой, отопьют, узнает враг, что наш народ не в на руле.

Понятно. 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 он сейчас хранится этот? Понятно. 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 Понятно полевые цветы пахнут кровью и порохом. Сотни шагов измеряется жизнь. Все на прицеле и все на пределе, а мы не хотели ни с кем воевать. перед ними и стыдно, да? Нифига не, никакого результата нет Эй, пока. Вы не кача, да. Вы не Скажут, вы кача, что ж вы, мужики? Мам, кош моя, не Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину. Краю погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати? я Часи у нас настали, та нас тобою не зламали. На і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та да ми ніколи не станемо на коліна. І буде жити наш Україна. Пай, два роки назад. це? видеть так, вас всех к сожалению не все смогли приехать но вот здесь находятся настоящие мужчины те которые не побоялись пройти серла 700 метров в одну сторону до туалета и назад 725 не побоялись поехать неизвестно и не пройти полностью поэтому за мужчин За музиком, за І Приїжджали. Ваня прийшов я до нас зараз. і Ніна, Яка збирала оці торби, оці речі ми приїжджали неодноразово. Але перший раз я зразу пам'ятаю ті дні, як ми їхали широкого лану починали. Ми да, з да, да. самого початку ми починали ще трамволки, з Щаплину. Ще плинки ще було. Я хочу вам, дорогі захисники. Ви вже тут, вже в тилу, вже тут знаходитесь. Я хочу вам щиро-щиро подякувати. Пишаються тим, що я маю таку можливість сьогодні тут, на Херсонщині, на мирній землі, зустрітися з вами. Дужні ми, бо є сила, батьківщина мила.